Ежегодно Каскеленские овраги собирают несколько десятков экипажей по каждой из категорий и свыше 1000 зрителей и болельщиков, которых привлекает соревновательный характер мероприятия, разнообразие используемых автомобилей, начиная от серийных моделей до уникальных прототипов. Особенно зрелищным мероприятие делает наличие специальных участков СУ, бездорожных отрезков маршрута с контрольными точками и лимитом времени, среди которых есть как обязательные для прохождения всеми участки, так и бонусные точки. Эта традиционная джиперская гонка состоялась 22-23 февраля. Участники делились на 5 категорий: ТР-1, ТР-2, ТР-3, АТВ и свободный класс. 3 этапа гонки включали ориентирование на местности и сбор точек по GPS-координатам, 2-часовую ночную гонку и прохождение заданного маршрута 18 точек в труднодоступных местах с контрольным временем 5 часов. Как, готовы? Да, готовы. На Каскеленских впервые участвуем, учимся покорять эти овраги снежные, которые ночью замерзли, а днем растаяли. Давайте отойдем немножко в сторонку и для тех, кто не знает, расскажем, что такое трофи-рейд. Трофи-рейд – это автомобильное соревнование, проходящее по дорогам общего пользования и тяжелому бездорожью, включающее в себя один или несколько специальных участков, организуемых преимущественно на бездорожье. Специальный участок же трофи-рейда – это непосредственно бездорожный отрезок маршрута с контрольным временем прохождения. Старт, финиш и соблюдение нормы времени прохождения спецучастка контролируется судейскими бригадами. Первый день экипажи брали точки на территории площадью под 100 квадратных километров. Экипажи отправлялись на поиск контрольных точек, хитроумно расставленных организаторами соревнований, на склонах оврагов и в чаще деревьев. В этот раз погода подготовила почву для настоящих замесов. Справиться с заданием в глубоком снегу удалось далеко не всем. В воскресенье маршрут был более компактным, но и, пожалуй, более сложным. Для покорения точки участники зачастую прилагали неимоверные усилия и акробатизм. Но даже используя лебедки и якоря, экипажи порой оказывались бессильны перед очередной засадой, придуманной организаторами. И только те, кто лучше всех смог использовать потенциал своих машин и проявить сноровку и изобретательность, оказались по итогам 2 соревновательных дней на призовом подиуме. Забегая вперед, скажем, что экипажи, чьи машины были оснащены пружинами Тавдок и амортизаторами Profender, по сложившейся традиции заняли призовые места. Ну вот, хотите верьте, хотите нет. А правильно подобранная подвеска много чего значит. Но если о том, как работают хорошие амортизаторы, пружины и демпфера, многие уже знают, то что такое бамп-стоп, некоторые даже не слышали. Дело в том, что на автомобиль Степана Соколова перед Каскеленскими оврагами были установлены бамп-стопы. Система, призванная гасить колебания при сильных прыжках и раскачках. Они справляются на 110%.